Шановний Гагіку Саркісовичу, за ваші завагомі досягнення у професійній діяльності та багаторічну сумлінну працю міністр охорони здоров'я та колегія Міністерства охорони здоров'я нагороджує вас подякою за той вклад в охорону здоров'я населення України, який ви вносите річний вклад, який ви внесли на становлення здоров'я народу. Украины и вообще не только Украины, а всех стран э, э, Союза независимых держав СНД. Поэтому еще раз витаю, дякую. Служил украинскому за дорогу. Работу. Александр ваша деятельность очень известна, очень полезна. Это очень много очень хороших отзывов о вашей работе хоть мы не в Киеве, в Харькове, мы все это наслышаны, знаем и очень довольны вашей работой. Я желаю вам здоровья и дальнейших успехов в Хорошо, спасибо. Желаю и... спасибо. А, успехов. И... Будьте здоровы. И... И счастливой и... работы. И... То, что Гарик Саркисович помогает этим больным, как раз заложено в отношении этих двух факторов. Иммунологически. Это, мы знаем, народная медицина всегда использовала растительные препараты. А вот, значит, как раз у Гарри Саркисовича он организовал применение различных сборов экологически чистых продуманно, значит, собранных, продуманно смешанных улучшает иммунологическое состояние. И, значит, второе то, что я сказал, это стресс и дистресс. И вот я думаю, вот эта способность Гарик Саркисовича влиять на эмоции, снимать дистресс, ну, заставить человека верить в возможность выздоровления, вот это и является тем фактором, который способствует значит, положительным результатам э, метода Гарик Саркисовича. Я бы сказал, что Гарик Саркисович – своего рода проповедник. Он умеет влиять на сознание человека. Те больные, которые попадают Гарри Саркисовичу, именно они получают вот этот запал на веру в то, что можно и нужно жить.